Бомбят дома. Вы... Когда мы сюда приехали, мы увидели вот эту воду. Это поразило нас настолько, что мы влюбились в Черкасы с первого взгляда. Мы сначала приехали в Киев, но там жилье оказалось очень дорогим. И мы выбирали ближайший областной центр, то есть либо Житомир, либо Чернигов либо Черкасы. Остановились на Черкасах. И когда въезжали сюда со стороны Золотоноши, открылся этот поразительный вид. Вот, и это все решило. Свикр історик. Чоловік мій не історик, але він по своїй ну, хобі, це його історія, тим паче воєнна історія. Ну, я вважаю, що Освічена людина швидше ну, може розібратися в таких от нюансах, як м м м от, своя принадлежність. Розумієте, ми вважаємо себе українцями, ми вважаємо, що ми маємо балакати на українській мові, розмовляти. Ми вважаємо, що це нормально, що це е якщо ти живеш в цьому е в цій країні, то ти маєш поважати е звички і е закони цієї країни. Люди зробили свій вибір, і хто хотів, виїхав в Росію, хто хотів, залишився з Україною. Я не кажу, що там люди залишились ті, які повністю підтримують. Є такі люди, які неспроможні виїхати або не можуть по фізичним вадам, там або якимось фізичним даним виїхати. Але там так сказати, основна така своя маса. Все ж таки підтримує більше сторону Росії. Тому я вважаю, ну може і краще, що вони там залишаться. Моя бабуся була. председателем квартального комитета. И мой дом, мой родной дом находится в частном секторе. Он строился в начале 60-х, когда на восток приезжало очень много людей для восстановления Донбасса. Вот. Этими людьми заселялись целые районы. Вот. И для Луганска они даже типично, когда там, на целой улице или там в большом доме может быть две-три семьи украинского происхождения. Вот. Просто после Голодомора и э, войны оказалось так, что э, восстанавливать Донбасс некому, и э, начали присылать там комсомольцев или э, людей закончивших там получивших какое-то об образование вот и получилось что их оказалось гораздо больше чем э, луганчан коренных. Ми стараємось телевізор як так сильно не дивитись, бо діти бігають, вони все все бачать. Вони оце тільки останнім часом перестали боятися фейерверків. А до цього вони боялися, хоч ми і рано приїхали, але ну, все одно от у них залишилось це відчуття, що це погано, що це страшно. Недалеко от нас упал самолет, где разбились наши 49 человек. И этот вот горящий самолет был виден из окна спальни моих родителей. Это было просто, это было очень страшно. После этого случая мы просто собрались. Сначала собрали тревожную сумку, то есть все самое необходимое для детей, для нас документы. Вот. А потом в течение буквально нескольких дней мы собрались и поехали за билетами. Анечка, столько, сколько сейчас у нас был и дом, и у нас была квартира. Вот. Мы купили квартиру осенью. Вот как, как раз в 2013 году, в ноябре, мы купили трехкомнатную квартиру. Вот. Собственно, на это потратили все наши сбережения. И пришлось ее тут бросить. Специальности я дизайнер по образованию. Ну, это такая работа, что и в Луганске сложно ее найти, как бы. Вот и поэтому пришлось ездить на заработки на Мариан в Москву. Вот так в общем-то стал строителем. Уровень жизни там был высокий, и э, вот по сравнению с этими заработками, да, бюджетная сфера ну, смотрелась бледно. Это, кстати, одна из причин э, тех настроений, которые там вот, э, были. То есть все, что было связано с государством, с украинским, ну, связано, это было как бы проблемой. Здесь ну, вы вот. работаете. Я брал шабашки, так сказать, э, в частном. В порядке. Вот, в Черкасах многие черкащане уезжают на заработки, поэтому это ну, сложновато. Хотя работа есть, то есть для тех, кто хочет, работа найдется. Население вот Донских Штаниц области. Да. Да. А была идея создать украинскую... Когда мы сюда приехали, первые три ночи <звук> я просто <звук> <ночи звук> ночевала <звук> на памятнике. Ну, так сказать, на, лоб, пищей, да? на долине роз. Потому что было действительно красиво. У них было не холодно, было очень красиво. И просто взять с собой, не знаю, там что-нибудь какой-то, просто сесть в эти рассветы было очень красиво. И столько отдых, так сказать, вода и везде. Это очень было интересно. Хочешь? Иногда даже очень, но понимаю прекрасно как-то, что это не совсем возможно, даже не только по финансово, это просто физически, что это уже не совсем то, что было. То есть дом остался, скажем так, в хороших, приятных воспоминаниях. А сейчас это скорее какое-то не хочется даже воспоминания портить. Нам предложили домик в Золотоновском районе, мы бы хотели его потом выкупить, то есть либо в рассрочку, либо каким-то образом, вот, потому что как-то жить в подвешенном состоянии вот так вот на съемной квартире постоянно, ну, я не вижу возможности. Віконце. Може пооткривати віконця? Так. не хочеш это саме? О. Ну, це буде спальня, бо тут пічка і повинно, щоб дитяче було тепло.

Сподобалося це село, дуже сподобалося. і Ми підійшли до е, голови сільради Ніни Олексіївни, і вона нам дуже допомогла е, показала декілька хаток, які на цей момент були вільні. І Ця хата нам сподобалась, бо біля дороги, бо прекрасна природа, город, річка ну все, про що от ми мріяли. Дуже схоже дуже... на ту місцевість, де ми жили на сході. Да. Так що, да, от таке щось дуже-дуже рідне тут ми побачили. Ну, я ж кажу, що, ну, ж, роботи, звісно, почати і кончити. Ну, нічого, я ж кажу, все, все буде добре. Ну побольше ягуз. Капай, меру побольше. Побольше, хорош. А я як писар із злеїстра. Яса люсія. Да, он квіти саджають. Прийшла, знаєш, що прийшла, знаєш, а ага. ніот де сажати мицяк. Угу. То сам сусідка орать, поки не буде бо її взяти біорез. Ви... Хочется. ми готові тут пустити коренья. і, ну, якщо все буде добре, то найближчим часом.